ровный. Я думал, будет кривой, как хер знает что. 60 рублей все-таки стоит. Ой, 56 даже. В общем, вентилятор ровный, меня это радует. Надеюсь, он будет нормально работать. Так, блин, не могу я планшетом туда подлезть, показать вам, что как. Вот так вот он крутит. Блин, я думал, шуметь будет, но так вроде не слышно. Блин, ну дует он офигенно, я вот газую, прям у меня аж на руку дует. Ну вот как-то так.